Доброго вам воскресного дня, дорогие во Христе братья и сестры! На минувшей неделе Православная Церковь праздновала праздник Преображения Господня. Это день, день особый. Господь Бог преображается перед своими учениками на горе Фаворской. Делает Он это уже незадолго перед тем, как окончательно оставить северную часть Палестины Галилею и направиться в Иудею уже вскоре Христа ждали страдания мученическая смерть на кресте и вот Он для того чтобы укрепить апостолов в вере предкрывает перед ними завесу своего Божества и вот отдать нужно внимание не на яблоках, не на освящении плодов, а именно на этом событии церковь в этот день сосредотачивает наше внимание. Когда Господь Бог, преобразившись, и нас также зовет преобразиться вместе с Ним и указывает, как хорошо с Богом Царство Небесное. Вот очень часто священники этот пример из жизни Христа указывают в своих проповедях. Ведь смотрите, Господь Бог только немножко приоткрывает завесу своего божества, как божественный свет только немножко касается сердец апостолов, и они готовы остаться там навсегда, забыв обо всем. Вот это показательно. Для человека гораздо важнее и благодатней быть с Богом, чем иметь все земные блага. Именно к этому Господь Бог нас призывает стремиться. И именно это прославляется на богослужении в этот Святой Благодатный День. legui высоку высоко едины, и преобразися пред ними, и просветися лице его, яко солнце, ризы его, выше белый, яко свет, и се, явистося и мы, се или я, с ним глаголюща, отвещав же Петр и Чеку Иисусови, Господи, добро есть нам здебытие, Аще хочешь и сотворим все трясени, Тебе едину, Моисею, едину, и едину Ильи. Ище же ему глаголющу, все облак светел, осени и и все глаз из облака глаголя. Все есть сын мой возлюбленный, о нем же благоволит, того послушайте и слышавши ученицы подошеницы, и убоявшися зелон и преступли Иисус, прикоснусь и крича, восстанете и не бойтесь, возвеши же очи свои, никого же видишь, а мой Иисуса, единого, исходящим им с горы, заповедаем Иисус глаголя, Никому же поведите видения, Донде же Сын Человеческий из мертвых воскреснет. Мир теплой смыщен. И Духови Твоему. Аллилуйя. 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 Дорогие во Христе братья и сестры, Сегодня Святая Православная Церковь радостно празднует величайший праздник, событие церковное, преображение Господа Бога Спаса нашего Иисуса Христа. Преображение вот, духовное, вот, оно не, не разрывно с преображением телесным. Когда мы знаем, каждый из нас, когда человек живет не по закону Божию, Человек пребывает в некой темноте, и только он становится на путь следования Христа, он сразу, когда человек меняется, обновляется, очищается, становится другим. Это некое есть такое обновление, очищение телесное. Но этот праздник, это соло будущего воскресения всех, и, конечно же, для каждого христианина оно должно быть особо, как бы дорого, это, это событие, потому что же мы верим в всеобщее воскресение, в обновление наших душ, наших сердец, именно такого просветления, воскресения, конечно же, будем стараться жить по христиански очищать себя духовно, телесно, чтобы достичь этого такого преображения, воскрешения в Царстве Божием. Аминь. От всего сердца вас поздравляю, дорогие братья и сестры, с Днем Преображения. Мы с благодарностью Господу Бога благодарим за те плоды, которые Он нам даровал. В этот день освещаются плоды. И вместе с тем очень важно, чтобы вместе с плодами освещались все наши души, чтобы мы были едины в стремлении к спасению чтобы мы вот эту заботу о земных благах, чтобы все-таки забота о земных благах у нас не занимала огромное место в нашей жизни, затмевая все остальное. А все-таки, чтобы мы заботились о духовном совершенствовании и Царстве Небесном. Стремились преобразиться вместе со Христом. Помогай вам всем, Господь.